полковник по Лохач Александр Анатольевич. С, начала, с, с наступанием холодов на территории Одесской области на сегодняшний день функционирует 187 пунктов обогрева. Из них 5 стационарных, установленными сотрудниками ГСЧС в Одесской области. Стационарные пункты обогрева. Это два пункта обогрева в Одессе и три пункта обогрева в Котовске, Белгороднестровске, в Измаиле. На сегодняшний день в Измаиле сделали передвижной пункт обогрева. В основном он производит свой дежурит в селе Кирнички. Пункты обогрева из тех 187, за которые я уже сказал, это пункты обогрева, которые определило, определило э, руководство районов. Это э, школы, детские сады, автозаправочные станции, э, сельские советы. Вот там обогреваются люди. На сегодняшний день э, с наступлением больших морозов на территории детской области обогрето, э, напоено чаем более полутора тысяч человек. Первые э, пункты обогрева начали устанавливать 29-30 э, декабря прошлого года. В Одессе находится два, это на Старосиной площади и в э, Суворовском районе на Жуликуре. Было обогрето более полутора тысяч человек. То есть в среднем в день э, по, э, вот, по Старосиной площади где-то в среднем обогревается, пьют чай э, где-то в среднем 60 тысяч. Если... 70 человек. А здесь также дежурит скорая помощь и э, охраняет порядок э, патрульно-постовая служба э, УВД области. Не, слава богу на сегодняшний на сегодняшний день случаев обморожения не дай бог смерти у нас не было зарегистрировано ни одного. Это не мы планируем, планирует наверное, погода, да как будет холода, так и будут дежурить пункты обогрева. То есть мы не дадим замерзнуть ни одному человеку в Одесской области, в городе Одессе. Вот, я думаю, будет заседание комиссии ТБНС, и на этом заседании уже будет приниматься решение, продолжать ли работу пунктов обогрева или их на какое-то время снять, и уже смотря по погоде, принимать решение при увеличении, при понижении температуры обратно производить их установку. Ну, Улучшение больше-меньше, все зависит от погоды, естественно. И когда была погода, в Одессе температура 19, 19 градусов, то естественно в пункте обогрева здесь на старостяной площади было более 100 человек. Когда поменьше, нормальная температура, как сегодня, можно еще людей поменьше. Это, это, это э, стоит две стационарных палатки. В одной палатке находится полевая кухня, и в другой палатке помещение, помещение для принятия пищи, для обогрева, для попить чаю и просто обогреться. На кухне готовится в основном чай. Э, есть печенье, есть хлебушек, ну, есть все для того, чтобы перекусить и дальше, у кого есть свой путь, продолжить путь. Нет, волонтеры помогают, и, естественно, основную массу это делает, например, по Приморскому району Приморская администрация, по Суворовскому Суворовская администрация. В районах области то же самое, эти обеспечивают в основном питанием администрации района спасибо за хороший обогрев. За обогрев, спасибо. За то, что пищу дают, спасибо. Врачи не забывают помогать. Слышь, я пожалуйста, она...

<кій> <кій> Вітя. Ну, узнав взагалі від людей, що стоїть палатка пункт, пункт обігріва, що там можна прийти, погрітися, чаю попити. Тобто, прийшов сюди і тут дають чай, бутерброди дають, печені дають. От таке. Ну, це спасибо, правда, МЧСникам за те, що ми палатку поставили. Относиться тобто, добре, що МЧСники, що даже люди бувають, що приходять, приносять там продукти, чай, сахар. Просто приходит днем гореть. Дровами топим буржуйку. То есть нормально все. Николай. Ну, вообще сам с Херсонской области, Чаплинского района. Вот так вот получилось, остался без жилья, и как бы этот самый. Ну, МЧС я очень благодарен за то, что вот на данный момент оно есть, да, для согрева. Вот, всегда тепло, всегда этот самый бутербродики дают, дают печенье, дают чай. Ну и также с правой стороны, вот там немножко дальше автобус стоит, тоже как бы они подогревают и обувь дают, и, как вы видите. Ну, дело в том, что я чисто случайно это все увидел. Я просто проходил вот и увидел. Я МЧС, я очень благодарен.